В Тракторозаводском районе полиция прикрыла нелегальный бизнес торговцев фейерверками. Оказалось, они торговали петардами, которые могли взорваться в руках. У вас продукция вообще незаконно здесь находится. В этом магазине на улице Первой Пятилетки фейерверки, салюты и петарды продавались без сертификатов соответствия качества и товарно-транспортных накладных. В настоящее время продукция изымается, решается вопрос о привлечении его к административной ответственности. С полок магазина уже изъято более 80 наименований товара. Все они относятся к 3-му классу опасности. А на улице Горького пиротехнику продавали в киоске с овощами и фруктами. Полиция изъяла 16 петард. Всего с начала рейда сыщики изъяли уже 2500 единиц опасных пиротехнических изделий.